Здравствуйте, дорогие подписчики, ну и, конечно же, новые зрители моего канала. И в этой долгожданной серии я наконец-то буду заниматься своей ВАЗ-2107. К слову, это та 2107, на которой я в свое время съездил на море, проехав порядка 3000 километров, практически без поломок. Зуба нет. Но после этой поездки, спустя 2-3 месяца, начались какие-то проблемы с двигателем. Сперва третий цилиндр отправился в мир иной, а спустя неделю и второй за ним. И поэтому в этой серии мы будем разбираться, в чем же там причина. А план действия такой: я погрузил весь необходимый инструмент для маслания в багажник, взял канистру, потому что бензина, скорее всего, уже в ней нету, либо он высох, либо его успешно слили, как это обычно бывает. Хорошенечко зарядил аккумулятор, он мне целую ночь постоял на зарядке в гараже, поэтому с масланиями у нас проблем быть не должно. Так что погнали реанимировать семерку. Ну вот она, моя ласточка. Начнем, наверное, с топлива. Взял с собой десяточку, но десяточки нам тут будет многовато. Литров 5, думаю, достаточно. Думаю, достаточно до гаража доехать. Ху-ху-ху. Да. Немножечко поднасрали здесь. Ну, колеса все в ноль спустили. Ну, не все. Передние два, по-моему, точно. Да, это то же самое. Сколько она здесь? Уже без 2 месяцев год стоит. Уже всем местным бабкам, наверное, надоело. Ладно, ничего, сегодня уберем отсюда. Так, ну что, ставим аккумулятор туда. И начинаем маслать. Ручка заела. Ой, боже мой. Тут отмывать ее еще. О, да. Страхи-то какие, а. Дерьма, тут уж целая новая цивилизация появилась. Откуда столько семечек-то, а? Как будто тут кто-то специально сюда их подкидывает, чтобы побольше срали. Ебаный рот, блядь. Хлопами звоняло. Идем сюда. Так, плюс-минус. Вот сюда, значит. Это что за провод? Хоть непонятный. А, это... Хуй его знает. Сюда. Сюда.
Сразу гайку накинем. Я думаю, не придется его снимать, на зарядку ставить. Аккум хорошо заряженный был. Сейчас под 13 вольт, наверное, где-то бьет по вольтметру. Так, изучаем дальше вопрос. Что у нас по маслу? Масло минимум, да. Но есть что на подлив. Бенз качнем сразу. Блять, вообще высохло все. Сейчас муж насосет. Не, наверное, этот надо снимать. Завоздушила система. Шланг можно этот скинуть сейчас. Должна прокачать. Такое же было здесь. Не накачает. Ясно. Так, а по воде что у нас? Наверное, воды тут уже ничего нет. Высохло весь, наверное, нас. Не, высохло все. Пусто. Ну, в блоке есть, конечно, что-то еще. Здесь уже пусто. Сразу клемму подкинем. Че, надо за водой идти. Воду наливать. Шланги рассохлись все, блин. Так, давайте прокачивать. О, что-то пошло вроде. Понемножечку. Что-то там вообще пусто все. Может, бенза мало, настолько мало, что... Не, вот все. Раздрочилось. Ой, ржавчина пошла. Пока на тряпку его. Для запуска пойдет. Наверное. Да уж, шланг вакуум корректора, он весь рассохся в хламину. Хватит хоть кусочка сюда. Налезай. Опа. Так. Че, бенз, давай, бенз. Такое ощущение, что она сейчас сухо. В общем-то, так и есть. Так, ладно, пошел я за водой, значит. И продолжим нашу процедуру. Принес я водички. И сейчас подольем. Ну, вернее, даже нальем, поскольку здесь, наверное, ни хрена уже нет. Всего-то. Я думал, совсем пустой. Уж пробка развалилась. Давай, закрывайся. Все. Ну что ж, друзья, ключ на старт. И начнем наши великие маслания. Не знаю, там в карп что-нибудь насосало вообще или нет. Пробуем. Брыкается он. Давай. Почти. Попытка номер 2. Куда ты убежал? О!
оживает понемногу. Конечно, подсос на максимум, а оборотов вообще нет. Так, ну пусть она сейчас немножечко подраздуплится. Прогреется. А, масло мы забыли подлить, точно. Ну ладно уж. В принципе, на минимуме-то есть масло, но сейчас подольем перед поездкой. О, масло густое какое в коробке. Тормозули еще есть. Матерь Божья! Что, мне на нем ехать придется, да, в гараж? Да, надо как-то его все равно телепортировать. Не буду же я здесь двигатель разбирать. Чих-пых. В дверях сколько воды стояло, походу, много. Ить. Провернулись. Нет, первым делом надо все-таки на мойку заехать. Потому что я с таким говном работать не хочу. Так, ну а здесь у нас все замечательно, друзья. Лучше некуда. Мотор стучит, но работает. Что-то дымит, правда. Коллектор, по-моему. О, вентилятор включился. Вы бы видели, сколько пыли он оттуда выдул сейчас. Ну все, колеса я все подкачал. Давайте пока ее заглушим и подольем масло. Маслицо. Подольем немножко маслица. О, как там чисто, в принципе. Так, этот Синтек уже куда я только не подливал. Ведь главное мимо не пролить. Блять. Хуй с ним. И так он весь в говне уже. Сколько лить-то? Бля, куда вообще там мимо все лью? Ой. Ладно, хватит ей. А, точно, блядь, да, совсем спятил. Вот так. Друзья, если вам не хватает эмоций, покупайте себе Жигули. Это самый лучший автомобиль в мире. Ну что, все. Закрываем капот. Грузим, перекладываем инструмент сюда, в жигулятор. И валим в гараж. Ого, друзья, смотрите, что я нашел. Ага, санкционочка. Потом разопьем торжественно. Ну что, все. Масло долил, колеса подкачал. Поехали на помойку, ой, то есть мойку. Еще раз. Огонь. Все, креплю камеру к башке и поехали. Вместе с вот этими вот сухариками. Так, свет есть. Все. Валим. Бабуля, проходите. Тише, тише. Что-то я вообще отвык уже от этого хламья.
Дыр-дыр-дыр-дыр-дыр. Слушайте, ну едет. Худо-бедно едет. Все, конечно, скрипит. Опять тормоза все закисли. Надо разрабатывать. Так вроде тормозит, все газует. Сцепа хорошая, мягкая. Рулежка тоже неплохая. Так, только не глохнуть. Ёб твою мать, блядь. Чё, пиздец. Драндулет. Посторонись, блядь. Ой, с меня там листва сыпется сзади. Так, главное, чтобы мотор не развалился, пока я доеду до гаража. Не, хотя на мойку сперва. Смыть с нее весь этот позор. Блин, непривычно, сидишь прям как-то высоко. На шестерке все-таки прям ниже гораздо. Но за счет того, что и кресла такие мягкие у нее. Там проваливаешься прям. А здесь как на УАЗике, блядь, едешь. Ой, там, блядь, детонация жуткая. Ну там, походу, пальцы стучат. Но это не точно. Сейчас так и не скажешь. Блядь, колеса как будто квадратные. Ну, правильно, сколько стояло? Почти год стояло. Может, разработается. Я надеюсь, потому что резина здесь довольно-таки свежая стоит у меня. Ну, в принципе, она вообще новая. Жалко, конечно, выкидывать такую резину. На ней пробег там всего 5000 километров. Все, друзья, тачка в гараже. Я думаю, надо разгрузить нам весь инструмент отсюда. Ёбушки, воробушки. Помыл называется.
О, боже, беда, беда. Да. Блин, я не думал, что будет все так плохо. Так, ладно, сушиться. Хочу отсюда забрать эти колеса, металл вывести и пока в тот гараж, во второй перевести. Потом приеду, все соберу и на металлоприемку сдам. Ну, конечно, кроме колес, разумеется. Надо просто место освободить и загнать сюда Семёныча. А вот все, загрузились, поехали во второй гараж. Давайте посмотрим, как тут наша шестерочка поживает. Надеюсь, все тут бобры за это время не съели. Насколько сырой гараж? Нет, сухо. Сухота. Ну да, вот оно называется, выгнал на улицу, побыла. Ну, это такой легкий налет еще, несерьезной коррозии. А здесь, кстати, ничего, не полезно. Свежо, ребят, здесь свежо. Я скажу, даже сейчас такая ситуация, что в гараже сейчас холоднее, чем на улице. Ну тогда колеса пока, наверное, сюда закидаю. Туда или сюда, без разницы. И металл тоже пока сюда перекину. Потом скопом все соберу и сдам. А ничего, Семёныч-то разъездился, раскатался. Я думал, все гораздо хуже будет. Сейчас какое-нибудь сцепление там отвалится или тормоза. Нет, работает все. Только вот мотор что-то, чих-пых мотор. А в остальном-то в порядке все. Да, она, конечно, не отмылась как следует. Вот этот мох, черная плесень, не знаю, что это вообще, грязь это вот. Это надо просто губку было брать или щеткой счищать. Я так без всего просто. Под давлением оно не сильно смывается. Ну или надо прям стоять вот так вот с пистолетом над каждой грязинкой ее смывать. Так денег всех не хватит. Это уже тогда получается не бюджетная мойка. Ой, блядь. Покатили. Бум-бум-бум. А давай сюда его. Опа, так. Тоже идиот додумался в гараж поехать в белых кроссовках. А я на самом деле думал, что семерка просто не заведется, я плюну и пойду домой. Нет, зараза завелась. Пришлось ехать. Так как сейчас заморозки уже, а у меня вода залита в двигателе. Надо сейчас будет слить ее. Сольем воду и загоним тачку в гараж. Поставим. А завтра уже приду сюда пораньше. Подготовленный, так сказать. И будем снимать башку, смотреть, в чем проблема там. Что там происходит. Так что делайте ставки. Что там, головка блока, прокладка, клапана, ну или поршневая. Я почему-то думаю, что это клапана. Клапана, ну и может быть еще прокладка ГБЦ. Все. Фу. Тобой тоже займемся скоро. Сейчас семеркой. Семерку на ход поставим. Твоя, нет. Не скоро, ребят, вру. После семерки, наверное, 11-ю будут закатывать. Вот 11-ю надо бы на ход поставить. Чтобы хотя бы самостоятельно могла передвигаться. До металлоприемки. Не знаю, кстати, может быть и так продам. Если она на ходу-то будет. Все, поехали за металлом. Все, немножко рассломил гаражик. Перевез во второй пока, чтобы не мешал. Задолбал вот это каждый раз, чтобы заехать, надо сперва все выставить, выложить. Заехать, потом опять все затащить. Надоело. Так гораздо лучше.
Я думаю, я не буду сейчас уже воду сливать из машины. Да какой смысл за ночь? Ну, если даже и будет -1, -2 градуса, я не думаю, что там что-то так прям капитально замерзнет и треснет. Это какая должна быть температура, там несколько дней по -10, -15 градусов. Тогда да, есть риск. А так сейчас 0, -1, не страшно. Тем более я планирую сюда завтра, там, ну, максимум послезавтра приеду. В общем, ладно, загоняем Жигу в гараж, а я почапал домой. А то уже что-то и прохладно стало, и жрать охота. Завтра сюда вернусь и продолжим. Птичка на базе. Сейчас клемму только скину. То мало ли что тут. Черт ее знает. Что она тут вздумает себе? Не, давайте плюс скинем. О, люминесцентные лампы. Люминесцентные лампы моргают все. Видно, от температуры такой низкой. Это их, конечно, минус. Но это лучше, чем то, что здесь был, какой свет. Да, диодные лучше всех отрабатывают. И практически не потребляют ничего. Все, до завтра тогда. А завтра сюда придем. И знаете, что мы будем делать? А мы будем разбирать мотор. Ну, не полностью, конечно. Начнем просто сперва с ГБЦ. Скинем ГБЦ-ху и посмотрим, что у нас там происходит. Так что, друзья, давайте, до завтра. Друзья, еще раз всем привет. Мы продолжаем. Наступил следующий день. Еду в гаражик. Вот впереди меня едет такая замечательная газелька. Я вот думаю, в какой момент у нее все это развалится. Или хотя бы вывалится оттуда из кузова. Судя по тому, как будка наклонилась. Блин, чувак до хера на себя взял, на самом деле. Машина вообще не жалеет. Это, походу, просто метальщики, наверное. Которые в хвост и гриву эти машины используют. Ну, едем. Он даже тронс нормально не может. О, еле ползет, потому что понимает, сейчас просто на бок завалится. Не, надо его нахрен обгонять, короче. Друзья, представляете, пока заезжал в ГСК, в нашем контейнере, который мусорный стоит на выезде, там лежал пенопласт. Как раз как то, что мне не хватало, тут пару кусков. Только не надо говорить потом, что вот Шамон опустился, все, по помойкам начал лазить. Знаете, это было лучшее решение, нежели ехать в тот же самый этот Леруа. Как-то быстро уже стемнело. В общем, выгнал тачку пока на улицу, решил здесь воду слить. Потому что, ну, что в гараже, это яму открывать там, это, тем более яма мне все равно там не нужна. Так как в блоке все равно вода, ничего здесь такого криминального, что я сейчас солью все это на землю возле гаража. Тогда откручиваем вот этот болт. Вот он здесь с блока сливной. На радиаторе нет у меня пробки. Тогда придется патрубки снимать. Да, скорее всего, весь радиатор сниму. Потому что по-любому он мешаться будет. Тут пару патрубков снять. Нижний, верхний, да и вот этот. И сам кронштейн отсоединить. Все, снимать не буду, но вы видите, здесь уже как стемнело все. Поэтому потом включусь, когда все сниму. Еле открутил, все грани были слизаны. Но все-таки не совсем вода там была. Ну, сильно разбавлена с водой, так сказать. Пусть сливается. 5 минут и готово. Все, тачка в гараже. Можно заниматься. Места тут, кстати, предостаточно. Практически впритык ее к задней стенке поставил. Так что, смотрите, тут нормально по мотору можно заняться. С чего начать? Так, ну я думаю, капот надо снять, потому что нам мешаться сейчас будет здесь работать. Снимем капот. О, кстати, светильник как раз я делал прям под уровень под капотом. И так. Вот.
Да, сразу все видно. Значит, снимаем капот и давайте померим компрессию, чтобы вообще было понимание, в каком цилиндре у нас неисправность. Ну и дальше будем уже от этого отталкиваться. Понятное дело, что все равно все это разбирать придется. Ну, так хотя бы для общего понимания. Друзья, я забыл один момент, что на семерке можно вот так откидывать капот, в отличие от шестерки. Вот сюда подставим табуреточку и снимать ничего не будем. Выкрутил свечи, вот они идут по порядку слева направо. Ну, как мы видим, вот в третьем, да, прям жесткий нагар происходит. Так все свечи залитые маслом. Все, подключил компрессометр. Сейчас давайте замерим компрессию. Начнем по порядку. Не, без аккумулятора не хочет работать. Девять очков. Четыре очка. Третий цилиндр. 3 очка. Девять с половиной. Да уж, друзья, ну как я вам и говорил, в двух цилиндрах практически нет компрессии. Она как бы очень низкая. Ну что там, по 3, 3,5. У меня есть такое предположение, что это прокладка ГБЦ, как раз между вторым и третьим цилиндром. Может быть, и там пропускает, но это не точно. Надо разбирать и смотреть.
В общем, все, ребятишки. Я открутил, в принципе, все, что здесь можно открутить. Ну что, снимаем ЛГБЦ. Опа. Продолжаем. Так, надо ее куда-то сюда поставить будет сразу. Скорее всего, еще масло с нее будет течь сейчас. Мои шикарные полы все смажет. Так, давайте постелю, наверное, пока. Вот так. Вот так вот. Вот так. Ну что, иди-ка сюда. Отдай. Опа. Все, готово. Так, ну и что же мы здесь видим, друзья? Угу. Как видим, поршня у нас на месте. Смотрите-ка, тут следы есть от клапанов. Это когда я ездил на юг, у меня, походу, натяжитель слетел. Наверное, все-таки стукнул клапанами. Не сильно вроде как. Ну, есть момент. А почему, кстати, у нас третий цилиндр вот такой чистый и еще плюс нагар? Его вымыло, что ли, так, бензином? Ну да, скорее всего, вымыло. Логично. Так, ну поршня-то целые. Не вижу, что они тут где-то прогоревшие. Люфт, зазор, конечно, ну такое. Колечки, конечно, желательно махнуть. Так, ну здесь какого-то прям жесткого криминала я не вижу. Давайте смотреть башку. Скорее всего, вот в ней есть проблема. Друзья, я перевернул башку, конечно, я уже понял, в чем причина. Но вы напишите свое мнение в комментарии, кто о чем думает, в чем же бы могла быть проблема. Ладно, не буду томить, смотрите. Вот он прогарчик. Вот он прогарчик. Причем прогорело 2 клапана, как раз во втором и в третьем цилиндре. Я, походу, отделался малой крови. Надо только поменять вот эти 2 клапана. Купить комплект прокладок. Ну, думаю, заодно везде поменять. Вон тут шпильку нужно будет отремонтировать. Да и что еще? Маслосъемные колпачки. По блоку ничего делать не буду я. Нет, не вижу никакого в этом смысла, если все работало. Потому что если снимать сейчас поршневую группу, там это вкладыши нужно еще будет, колено, это все надолго будет. Отремонтируем головку блока. Тем более у меня вот есть донор здесь. Вот с него и разберем. По распредвалу люфта здесь нету, но есть задиры, конечно. Не сильные. Вот, нет, хоть какой не сильный. Вот тут задиры есть, конечно, такие. Такое ощущение, что он мененный, кстати говоря. Но из-за того, что не отрегулированы были клапана, он как-то натерло. Я даже не понимаю, каким это образом это происходило. Такие полосы местами. Где же тут? Вот здесь прям. Как будто, знаешь, как песка насыпали. Так вот, люфта нету. Ну, ничего, поставим его обратно. Друзья, не буду я больше затягивать с этой серией. Материал я тут снял предостаточно. Пока закажу запчасти все основные. И в следующей серии будем перебирать ГБЦ. И собирать ее на место. Ставить все на ход. Тачку. Отмывать, приводить ее в порядок. Можно будет поменять накладку бампера. У меня как раз она есть. Ну и так по мелочи. Приведем ее в божеский вид. Поставим на ход. И еще, народ, у меня такой вопрос. Почему-то просмотров в 2 раза больше, чем подписчиков. Друзья, непорядок. Так что не забывайте подписываться на мой канал. Всем до скорых встреч. Пока.